Андрей Анатольевич, снова Путин дает интервью, снова этому сантиметру, как я его называю, журналисту Павлу Зарубину, который складывается перед Путиным пополам и постоянно кашляет. Знаете, вот раньше я думал, ну чего он кашляет? А теперь какой-то этот кашель характерный. Мне показалось, может быть, он действительно поймал этот коронавирус в своем бункере, не знаю от кого. От Патрушева, от Медведева, от Ковальчука, от Кабаевой. Может, все-таки не сберег его этот бункер от коронавирусной инфекции? Как говорится, надежды юношей питают. Причину кашля может быть множество. Мы, конечно, когда думаем о Путине, думаем о самых грозных причинах, но я в очередной раз должен разочаровать вас. Допустим, в его возрасте многие люди принимают гипотензивные препараты, и один из самых, когда давление нестабильно, повышается, это достаточно естественные вещи, его давление, естественно, контролируется постоянно. Если он как и все в России. Да, один из самых эффективных препаратов, НАП или энолаприл, вот, допустим, на американском рынке он занимает доминирующую долю, то есть это препарат с доказанной эффективностью, то одним из побочных эффектов является избыточная сухость в ротовой полости, в носоглотке и вот этот вот такой вот периодически возникающий кашель. И не только энолаприл этому способствует, и другие препараты могут это вызывать, поэтому, учитывая анамнез с кашлем, что первый раз мы это заметили лет 10-12 назад, можно говорить о том, что это не является каким-то добрым знаком для добрых людей. Слушайте, но все-таки он же не мог зайти, я уже не знаю сколько лет, за 5 лет коронавирусной инфекции 4,5 года, ее не подхватить. Или все-таки мог не подхватить? Неужели бункер его сберег? Мог не подхватить, бункер его мог сберечь, вакцинироваться. Ну и сейчас, ведь коронавирус 2025 – это не коронавирус 2019, да? Который реально был высоковирулентным, который реально приводил к тяжелейшей пневмонии, которую еще к тому же не умели лечить. На тот момент переводили всех на ИВЛ, что способствовало летальным исходам, только потом научились, что это все-таки немножко другая пневмония. Поэтому сейчас коронавирус не столь опасен. Да, для дряхлого человека там, это несет опасность, но наш с вами герой, да, в кавычках, этот подонок, да, он в прекрасной физической форме, поэтому не будем надеяться. Андрей Анатольевич, а ведь в принципе, вот так если подумать, бункер-то его не спасет, от реальности и от жизни ты никуда не убежишь. Как вы считаете, вообще конец сам по себе Владимира Путина, неважно, когда он произойдет, он будет тяжелым для него? Ну, каждый умирает в одиночку, да, как сказано. Поэтому мы не можем спросить тех людей, которые умерли, как они к этому подходили. Это же не о смерти говорю, я говорю более о политическом конце. В том, что касается его, если мы говорим именно о политическом конце, то, вне сомнения, это будет тяжелая ситуация. Почему? Потому что власть ведь в России очень путиноцентрична. Все буквально завязано на нем или на его ближайших сатрапах. Поэтому я думаю, что хаос неизбежен. Это я так думаю, но я ориентируюсь на мнение наших друзей, политологов, разумных, которых я вижу и слушаю в ваших эфирах. Я с ними согласен. Ничего хорошего не будет для России с его концом. Но мне все-таки хотелось бы, чтобы ничего хорошего не было пораньше. А вот на ваш взгляд, российский народ, Россия, она в состоянии будет встать?
чтобы сбросить с себя Путина, или нет? Пока он не помрет, или пока его свои не уберут, Россия будет молчать. Вы знаете, я не вижу никаких признаков того, что что-то и кто-то готов подняться. Дело в том, что, в общем-то, в России, кроме фронта, где действительно происходит страшное насилие, где действительно расстреливают людей, где существуют загранотряды, где издеваются над людьми, в общем-то, не все так погано. Да, инфляция составила около, общие там цифры, я не экономист, но где-то 24-20%, а заработная плата, правда, не медианная, а средняя, выросла на 24%. В общем-то, у этой войны очень много выгодоприобретателей, и выгодоприобретателей не только в путинском окружении, к ужасу и сожалению. Ведь экономика, по сути дела, не полностью, но во многом переведена на военные рельсы в России. И все, кто работают на войну, в той или иной степени у них повысились заработные платы, пока эта заработная плата опережает инфляцию. Из бедных регионов, из бедных населенных пунктов, где вообще никаких денег не видели, вдруг стали приходить великолепные гробовые. На эти гробовые покупаются квартиры. Вот там в Новосибирске строительный бум, потому что туда едут из Бурятии, едут из Тывы, вот из этих депрессивных регионов, потому что там дешевле, допустим, чем в европейской части России, можно купить добротное, хорошее жилье, а вслед за этим и строительный бум. В России нельзя ориентироваться на опросы, но есть такие косвенные данные, да, которые там отслеживают вот по статистике было, стало. Вот, допустим, сам по себе ответ может не нести истины в соизмерении с другими ответами, но когда там, допустим, это мониторируется раз в месяц или раз в несколько месяцев, то вот по изменению вот этой динамики этих столбиков можно о чем-то судить. Уровень поддержки Путина, как ни ужасно и как ни странно, но это обосновано, сейчас самый высокий не в деревнях, не в тех населенных пунктах, где живет малообразованное население, а в Москве и Санкт-Петербурге. Вы знаете, меня недавно поразило, был опрос среди москвичей в том числе. И огромное количество молодых москвичей, молодежи, выступило за то, чтобы Путин применял ядерное оружие в случае, если России будет угрожать катастрофическая колоссальная опасность, как обычно. И я ведь подумал, а ведь это все люди, это поколение Путина, которые не видели ничего до Путина, и непонятно, что увидят после Путина. Не вызывает ли у вас это ужас? Мысль о том, что вот эти люди потом снова пойдут воевать или отправлять своих детей на войну? Это вызывает чувство глубокого разочарования, если можно так выразиться, и действительно это ужасно. Ведь Путин находится у власти 25 лет. То есть мы можем говорить о том, что вполне зрелые люди, которым сейчас в России 35-37 лет, они выросли при Путине, потому что до этого они больше слушали папу и маму, а потом появился телевизор, потом появилась пропаганда, потом появилось уже говорящее о чем-то школьное окружение, институтское окружение, окружение в техникумах или как там называют сейчас колледжи или так далее. Вот, то есть сейчас воюют из молодежи. Это путинское поколение. И это непуганное поколение в том плане, что вот, допустим, я даже помню сны свои из подросткового возраста,
с ядерной войной. Мы этого очень боялись, потому что, да, там пропаганда советская, которая, естественно, существовала, но она все время твердила о недопустимости ядерной войны, о том, что мы пытаемся избежать ядерной войны. Все-таки тогда страной правили люди, хотя это была тоталитарная система, и я ее ни в коем случае не идеализирую, не дай бог, но правили люди, которые прошли Вторую мировую войну. Сегодня вот это поколение, особенно вот в крупных городах, они даже сейчас не понимают, что идет война. У них нет войны, у них все хорошо. Ну и ядерная война, она же будет не в Москве. Ударит он ядерным оружием? Я надеюсь, что нет. Есть некоторые вещи, которые, разум отказывается принимать, скажем так. Хотя я прекрасно понимаю, что если его зажмут, если бы тогда, история не имеет слагательного наклонения, хотя ближайшее прошлое мы можем как-то немножко проецировать. Вот тогда, когда погнали россиян, погнали от Киева, выгнали из Херсона, вот если бы не эта затяжка дикая, колоссальная, временная, жуткая, с поставкой необходимых вооружений, может быть, все уже повернулось бы совершенно по-другому. И разговор был бы с Путиным совершенно с других силовых позиций со стороны Украины. А может быть, он бы уже сидел бы в Гааге. А как вы думаете, тогда Байден не... может быть, применил бы ядерное оружие. Вот. А как вы думаете, тогда Байден начал тормозить всю эту помощь и делал то, что он делал, потому что он испугался ядерного шантажа Владимира Путина? Да, он испугался, конечно, однозначно. И как бы там ни было, я думаю, что администрация Байдена, сейчас вот та администрация, которая ушла, будет расцениваться в перспективе как одна из слабейших американских администраций, которая могла повернуть часть истории как бы в правильную сторону, но побоялась этого сделать. Причем эта боязнь была не только в течение тех 6 паскудных месяцев, да, она же была, давайте будем откровенны, на протяжении вот этих вот всех неполных 3 лет, когда эта администрация была у власти в период полномасштабного вторжения России. Поэтому я думаю, что оценка этой администрации объективная впереди, и во многом она будет зависеть от того, чем и как и когда закончится война, но я думаю, что она будет крайне негативной. Андрей Анатольевич, вы вспомнили о тех людях, которые получают выгоду от войны. Скажите мне, пожалуйста, вот среднестатистический главврач в московской или в питерской больнице, он радуется, если так можно выразиться, или получает выгоду от войны? Он рад от того, что такая ситуация? Нет, я сразу же скажу, нет. Нет, ни главный врач, ни его замы, ни врачи рядовые. Нет. Может быть, только вот кто-то, но это, знаете, такая работа все-таки, это не убивать людей, да, это спасать. Я понимаю, это вот ужасные эти вот как бы убийцы, которые пошли воевать в Украину и потом их лечить, но врач лечит их. Вот те, которые поехали туда на оккупированные территории, врачи, я их не оправдываю и так далее, но вот они, как правило, это низкооплачиваемые люди из низкооплачиваемых больниц, регионов. Ну вот поехали, что-то там зарабатывают, вот может быть у них есть какая-то выгода. А в обычных больницах, да нет, конечно, особенно московских, питерских, наоборот, все было очень неплохо. Поступало новое оборудование. Благодаря всеобщей коррупции наверху, я думаю, что кто-то из них что-то еще и получал от этого. Как бы. Сейчас такие возможности уменьшились. И я не думаю, что они счастливы. Андрей Анатольевич, вы вспомнили о Трампе, об Америке.
Вот когда вы видите то, что сейчас делает Трамп, какие ультиматумы он выставляет Путину, как он обрезает помощь Украине, гуманитарную, пока по отдельно взятым программам, что вы думаете? Что я более чем уверен, что вы не можете не размышлять об этом. На ваш взгляд, война в этом году до мая, условно, завершится? И как она завершится с таким Трампом? Александр, прежде всего я должен вас чуть подправить. О Трампе вспомнили вы, не я говорил о Байдене. Конечно, невозможно не думать об этом, невозможно в свободное от клиники время, от госпиталя время не наблюдать за тем, что происходит. Я думаю, что есть полная неопределенность. Человек, он напористый, человек решительный. Я не очень слежу Я помню, как расходились его слова и дела в период первого его срока, когда на словах они буквально вылизывали с Путиным друг друга, а потом случился разгром, там, по-моему, это же было при Трампе этих вагнеровцев, потом санкций столько появилось при Трампе, сколько не было до него. Поэтому, да, он актер, он ерничает, он ловит хайп, говоря современным языком. Но все-таки война между Россией и Украиной – это не ситуация и не спор с президентом Боливии, каким транспортом вывозить нелегальных мигрантов, применять при этом наручники или нет. Это уже совсем другое дело. Поэтому не будет вот этого сонливого бездействия во многом, что происходило при Байдене. А вот что будет? Мы надеемся на лучшее и верим в Украину, а не в Трампа. А что вы говорите ваши внутренние ощущения? Война все-таки в этом году, в мае, до мая или после, она, на ваш взгляд, вот высокая вероятность того, что она завершится или нет? Додавит ли Трамп Путина? Смотрите, есть три шага в завершении войны, да, есть прекращение огня, когда просто прекращается огонь, и вот войска, где стояли, там и стоят, но только не стреляют. Есть режим перемирия, это тогда, когда уже более глубокая ситуация, когда там тяжелая артиллерия отводится на какое-то расстояние, какие-то войска отводятся, и, наконец, есть режим заключения мирного договора. Я уверен в том, что мирного договора не будет. Я думаю о том, что попытки прекращения огня будут, но вот все мои наблюдения, я не был в них погружен глубоко, но, естественно, как любой человек, я интересовался тем, что происходило там между Ираном и Ираком давным-давно, между Израилем, Палестиной, между другими там очагами военных в Латинской Америке, там Колумбия, Венесуэла, Эквадор, вот это вот. Режим прекращения огня – это самое, скажем так, из этих трех ступеней легко выполнимая часть, но наиболее часто нарушаемая часть. И мы помним, что режим прекращения огня может быть без объявления такового, да и с объявлением происходило во время Минских соглашений, до Минских соглашений. И мы помним, как это все путинцами нарушалось тогда, когда им было выгодно, и в итоге, как они вообще презрели все, о чем договаривались раньше. Поэтому мирного договора не будет точно, может случиться режим прекращения огня. Я даже с достаточной долей уверенности могу сказать, что это должно быть, но это будет нарушаться, поэтому вот
я даже в перемирии не очень уверен, что удастся его достигнуть в 2025. Ну вот что вы спросили о моем внутреннем чутье, я могу здесь сказать, потому что моя ответственность, как бы, my level of responsibility, это прежде всего наши пациенты и наша работа. Я не политолог. Это они вычисляют, вот здесь сюда пошли так, здесь ход такой так, они дают прогнозы, естественно, ошибочные, как бы, но это же за этим стоит наука, образование и так далее. А у меня стоит только ощущение и мои наблюдения. Мне кажется, что если... Сейчас у Украины очень трудный период, он продолжается весь 24-й год и начало вот 25-го года. Если и когда Украина выстоит, вот что я ожидаю? Я ожидаю обвал фронта только не украинского, как сейчас многие разгоняют, а российского. Слишком дырявая там ситуация, слишком там не хватает людей. Там приходится нанимать этих корейцев. Да, им меньше платят, они как живое мясо, они функционируют отлично, если можно так сказать, временно живое, потому что там смертность очень высокая среди них. Вот. Но вот эти вот загранотряды, вот эти вот расстрелы, вот это вот то, что гонят раненых, реально, это не фейковые видео, которые есть в Телеграме. Уже многократно доказано, что это реальные видео, то есть там чувак с тростью, как бы на костылях, они куда-то там тащатся и так далее. Понятно, что их всех убьют. Мне кажется, что все-таки вот внутри России ничего не случится. А вот на этой линии, длиннющей линии фронта, что-то может произойти, но все-таки накапливается вот эта вся, весь этот кошмар, ужас, усталость, неопределенность, еще и на деньги их кидают. Я не говорю, что вот все 1200 километров фронта, все это повалилось. Я предсказываю, правильное слово нашел, что это может случиться мозаично. Но вот где-то там возле Покровска что-то подсыпалось, потом вроде бы собралось, но одновременно вроде возле Авдеевки, потом большая новоселка. Как русские пропагандисты предпочитают не переводить на русский язык, они говорят «великая новоселка», да, так исправляя «великая», и кажется, что это что-то вот такое действительно великое, потому что в русском языке слово «великое» не означает большое, да. Андрей Анатольевич, а что дальше? Хорошо, если оно все посыпется или мозаично посыпется, что тогда будет в Москве происходить, на ваш взгляд? Вот тогда возможна турбулентность. Вот тогда может быть бунт. Тогда может быть прежде всего, мне кажется, в высших эшелонах власти, потому что Путин начнет бросать не только авторучки, но что там у него еще есть на столе, там, ну вот я не знаю, там телефоны специальной связи или папочки, которые ему приносят, вот там, где вся эта хрень содержится. Вот какая-то движуха, которую он так любит, вот тогда она может начаться настоящая движуха, вот такая полноценная там. Но для этого нужен мозаично посыпаться фронт. И он посыпется, если мы выдержим. Друзья, мы сейчас продолжим. Вы пока подписывайтесь на все наши YouTube-площадки. Обязательно подписывайтесь на YouTube-канал Андрея Волны. Оставляйте лайки, комментарии уже по этой нашей беседе. Не забывайте, пожалуйста.